Крещение одной из семи тайн православной церкви, в котором верующий при троекратном погружении тела в воду с призыванием имени Пресвятой Троицы умирает для жизни греховной и возрождается Духом Святым для жизни вечной. Это можно сравнить, вот есть белая рубашка у человека, и вот он, значит, эту белую рубашку одел и носит, допустим, не снимая на протяжении нескольких дней. Эта белая рубашка, она за несколько дней приобрела уже цвет совершенно другой, серый, грязный, где-то манжета, воротничок уже вытерся, пыль где-то села, пятно какое-то посадил, соответственно, а если рубашку носить, не, не, допустим, не три дня и не неделю, а намного больше, то, соответственно, тогда мы видим, что эта рубашка приобрела совершенно грязный вид, совершенно непригодный в такой рубашке, человек уже куда-то, он уже подумает, одеть ему или ее нет. Вот то же самое происходит и с душой человека, когда человек живет и грешит, совершает много необдуманных поступков и ошибок, то это равнозначно, что грязные пятна на белой рубашке, но это происходит на его душе. И вот чтобы белую рубашку, чтобы она приобрела уже чистые, красивые свойства, да. Конечно, первоначальный вид ей уже не придашь, но хотя бы, чтобы она была чисто, приятной, сделать можно, ее можно постирать. Вот в таинстве крещения с душой человека происходит практически то же самое. Этому действию есть основания в Священном Писании. Кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божие. Об этом говорил Иисус Христос своему ученику Никодиму. Никодим, он принял эти слова буквально, он говорит, а как человек может родиться от воды и духа, неужели он может заново родиться, войти во утробу матери и вновь, так скажем, стать человеком. Но Господь ему говорит «нет» то именно рождение свыше, о котором он ему говорил, это есть рождение от воды и духа. Через воду человек принимает таинство крещения, через благодать духа святого сходит от Бога на человека при, при, его крещении. Чин таинства крещения состоит из нескольких частей. Начинается он с отречения от сатаны и сочетания с Христом. Затем батюшка освещает воду в купели, читаются особые молитвы. Святым Илеем, что в переводе значит «милость Божья», помазуется вода и крещаемый. Далее троекратное погружение, после чего совершается таинство миропомазания. Через помазание Миропомазание на человека призывается благодать Духа Святого. Когда священник помазает, он говорит, печать дара Духа Святого. То есть таинство миропомазания как бы запечатлевает истинность таинства совершенного, как документ он не имеет юридической силы, если на ней нет печати и подписи главного руководителя организации. То же самое таинство святого крещения, но как бы не полно, если не совершено миропомазание. Затем батюшка вытирает мироз частей тела крещаемого и постригает волосы. Это первая смиренная жертва человеческого естества Богу. Стоит помнить, что крещение это не формальность, а серьезный шаг в жизни. Жизнь христианина она не ограничивается приходом в храм лишь только в день Пасхи и Рождества Христова. Верующий человек христианин он должен стараться свою судьбу, свою жизнь связать с церковью таким очень плотным звеном, потому что он должен регулярно и исповедоваться, и причащаться он должен стараться посещать и на богослуж... и богослужение, и, в принципе, те заповеди, которые там в Евангелии, в Библии прописаны всем нам, мы должны, как христиане, их блюсти. Семя благодати Божьей должно произрастать в душе человека с самого рождения. Крещение оказывает очень важное благотворное воздействие на младенцев. Но маленькие дети не имеют самостоятельной осознанной веры. Для этого и нужны крестные родители. Крестные родители и не случайно существуют при таинстве святого крещения, когда они приходят и за ребенка исповедуют, но поручаются перед Богом, перед матерью, церковью, что они будут стараться проявлять всестороннюю духовную заботу о том, чтобы ребенок развивался как духовно-нравственный христианин, что он и в храм Божий с ними вместе ходит, что и о заповедях Божьих они ему напоминают. Таинство крещения, которое называется еще духовным рождением, служит дверью в Церковь Христову. Крестившись, человек отныне может приступать к остальным церковным таинствам. молитвенный угол вообще обычно дома устраивается в тот угол, куда именно на восток, потому что православные храмы, они все утверждены на восток. Христос именуется Солнцем Правды, пришедшим с, во с востока. Вот. И, соответственно, как бы, ну, это традиция определенная. Но если, допустим, невозможно сделать в этот восточный угол свой домашний уголочек, то ясно, понятно, что мы можем просто ровно на стену сделать себе молитвенный уголок. Некоторые люди они этому придают прям очень сильное значение, переживают правильно или неправильно. Я думаю, что здесь человек должен как-то проще не вгонять в себя в какие-то определенные вот именно строгие правила. Молитвенный уголок, он должен быть создан таким образом, чтобы человек, взирая на образ Христа или Божьей Матери или Святых, он не рассеивался своими мыслями, то есть лишнего не должно быть ничего. Допустим, молитвенный уголок, он может состоять как из одной так и из-за многих икон, но ну, в центре очень часто изображается либо икона Троицы, либо Господа нашего Иисуса Христа. Но они должны служить не украшением для дома нашего, а именно чтобы человек совершал молитвы, колено преклонения, каялся в вечерних молитвах, там, просил благословения Божие на наступающий день, чтобы этот молитвенный уголок он служил для человека, именно для его духовного, внутреннего развития. предстоящей вот этой неделе богослужения в нашем храме, они будут совершаться. И теперь практически это будет совершаться всегда. В нашем храме сейчас служат два священника, поэтому мы теперь служим и ведем богослужение, начиная с четверга и до воскресенья. Сегодня в нашем храме уже было, состоялось вечернее богослужение, оно было в 17 часов. Завтра, в пятницу, в божественной литургии, как обычно, в 8.30 утра. Потом, в пятницу вечером, в субботу утром будет тоже богослужение, вечернее в 17. В субботу божественная литургия будет совершаться в 8.30 утра. И как обычно, все ночное бдение, праздничное, субботнее, оно начинается в 17 часов, а в воскресный день в 8.30 будет совершаться божественная литургия.